Прогулки в темноте не лучший вариант. Это довольно опасно. Однако бывают такие случаи, когда вы просто вынуждены в позднее время оказаться на улице. Например, героиня этой статьи ночью возвращалась после работы домой. Девушка остановила машину перед домом, вышла и не обратила внимания на троих молодых людей за углом. Не успела она отпереть входную дверь, как грабители напали на нее с пистолетом. Их осталось двое. Я начала кричать, но они сказали мне прекратить. Предупредили, что поедем в ближайший банкомат, где мне придется снять все мои деньги и отдать их им. Я была в ужасе, но вдруг вспомнила слова моей матери, делится молодая девушка. Она объясняет, что в молодом возрасте ее мать также подверглась нападению. Я поняла, что ни один из грабителей не мог водить машину, потому что они сказали мне сесть за руль и поехать к ближайшему банкомату. Между тем, один из молодых людей испугался и решил, что все пойдет не так. И сбежал. Остались только двое, рассказывает девушка. Найти людей они отправились к банкомату, где девушка сняла все свои наличные и отдала их преступникам. Но когда она шла к машине, то снова вспомнила слова матери, благодаря которым ей удалось придумать уникальный план побега. Реклама, семья или свобода. Что выбирать? Признаки, что семья точно не для вас. Не заставляйте детей решать задачи, дайте им шахматы. Способ развить логику. Груз, свидание, как правильно выбрать размер автомобиля и не ошибиться. Вероятно, в такой ситуации многие люди были бы в шоковом состоянии и не знали, что делать. Но девушке удалось собраться с мыслями, трезво оценить ситуацию и придумать план для собственного спасения. Итак, когда она отдала деньги похитителям, которые угрожали ей изнасилованием, преступники пошли к машине. Тем не менее, слова ее матери звучали в голове, говоря ей, что она должна всегда бороться за свою жизнь и свою свободу. И самое главное в чрезвычайной ситуации – это найти других людей. Спасение. Когда они сели в машину, девушка сознательно не пристегнула ремень. И когда автомобиль отъехал от банкомата, героиня статьи выскочила из него на скорости. А похитители остались в машине. Она побежала к первому же водителю, который проезжал мимо, и попросила его о помощи, сказав, что ее похитили. Девушка попросила мужчину немедленно вызвать полицию. В результате ее нападавшие были арестованы. Оказалось, что это было не первое их нападение на женщин в этом районе. Дорогие друзья, если вам понравилось видео, поставьте лайк, а также подписывайтесь на канал, где найдете еще много интересного.